На конкурс дети читают стихи. Бондарева Виктория, 10 лет, город Саров, Федор Тютчев, «Весенняя гроза». Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как бы резвяся и играя, грохочет в небе голубом, гремят раскаты молодые, вот дождик брызнул, пыль летит. Повисли перлы дождевые, и солнце нити золотит. С горы бежит поток проворный, в лесу не молкнет птичий гам. И гам лесной, и шум нагорный, все вторит весело громам. Ты скажешь, ветреная геба, кормя девесова орла, громокипящий кубок с неба, смеясь, на землю пролила.